связи не с самой лучшей статистикой по соотношению угнанных машин к найденным, автомобильная сигнализация стала самым популярным доп. Устройством. С момента создания первой противоугонной системы прошло целых 98 лет, и с того времени автомобильные сигнализации успели эволюционировать с обычных противоугонных сирен до целых охранных комплексов с порой непостижимым набором функций. Одной из таких функций стал автоматический либо дистанционный запуск двигателя, благодаря которому машину можно завести дистанционно, нажав кнопку на брелке, также по таймеру и температуре окружающей среды. К сожалению, к моменту появления автозапуска не все автомастера умели правильно реализовывать эту функцию, в связи с чем появилось множество мифов о дистанционном запуске. Например, что его нельзя реализовать на автомобиле с механической трансмиссией, либо что машину, оборудованную дистанционным запуском, проще угнать. Но со временем все наладилось, и теперь многие автомобилисты желают ощутить комфорт дистанционного запуска, в связи с чем вырос спрос на подобные изделия, и мы подготовили топ-10 самых популярных охранных систем с автозапуском. Открывать этот хит-парад будет автосигнализация Magnum S20 CAN. Этот противоугонный комплекс, как и другие системы данного производителя, относится к семейству GSM-сигнализаций, что позволяет следить за автомобилем, а также управлять противоугонными и сервисными функциями с помощью приложения на смартфоне. А если телефона не окажется под рукой, получить доступ до автомобиля можно с помощью одного из двух комплектных брелков, которые, к сожалению, не имеют обратной связи. Magnum S20 CAN имеет современную компоновку, которая предусматривает установку всех модулей в один миниатюрный корпус. Из внешних устройств, подключаемых к блоку, можно отметить только сирену, антенну и кнопку Валет. Все остальное, включая датчик наклона и GSM-модуль, объединено в одном корпусе. К новым функциям, которыми наделена данная система, можно отнести интеллектуальную блокировку двигателя и возможность программирования с использованием технологии Bluetooth. Девятое место занимает Alligator SP75RS. Это обычная двусторонка с диалоговой системой кодировки сигнала. Шифрование сигнала подобным образом обеспечивает надежную защиту от дистанционного взлома системы, благодаря чему повышается надежность охранных функций. Для обмена данными между автомобилем и брелком используется 8192 радиоканала. Столь широкий диапазон нужен для надежной передачи сигнала даже в условиях сильных радиопомех. К минусам Alligator SP75RS можно отнести разве что аналоговый способ подключения, но при желании пользователь может доукомплектовать систему CAN и GPS-GSM модулем. Восьмая в нашем топе Pandora DXL3910 Pro, которая уже имеет встроенный GSM-модуль, благодаря которому система определяет местоположение автомобиля и может отправлять координаты на мобильный телефон или другие устройства, подключенные к интернету. Но GSM-модуль определяет местоположение автомобиля по координатам вышек мобильной связи оператора, и поэтому расположение автомобиля будет определяться с погрешностью. Для более точного позиционирования Pandora 3910 Pro может быть доукомплектована GPS-приемником Pandora Nav 035. Управление данной системой производится с помощью смартфона и фирменного приложения, поэтому сигнализация не комплектуется брелками, а для большего удобства можно реализовать функцию Slave, которая позволяет ставить и снимать автомобиль с охраны с помощью кнопок на штатном ключе от машины. В плане безопасности Pandora 3910 Pro предлагает диалоговую систему кодировки с ключом шифрования AES-128, две метки иммобилайзера, работающие на частоте 2,4 ГГц, встроенный датчик удара, наклона, перемещения и микрофон. Для подключения к автомобилю можно использовать встроенные CAN, LIN, K-Line, K-Bus, P-Bus, V-Bus интерфейсы. Но не всегда и не каждому нужна премиальная охранная система с множеством дополнительных функций, как Pandora 3910 Pro. Иногда неискушенному пользователю достаточно обычной двухсторонки с автозапуском. Явным представителем систем такого класса и по совместительству обладателем 7-го места можно назвать сигнализацию Cyclone X340. Cyclone — это достаточно простая система, в которой нет места даже диалоговому коду и защите от радиопомех.
Все, что вы получите, это двухсторонняя сигнализация с дополнительным каналом для дистанционного открытия багажника и еще ряд стандартных для такого рода изделий функций, как, например, анти-хайджек и турботаймер. Зато такая сигнализация будет по карману абсолютно каждому, и пусть вас не смущает, что ее брелок является точной копией брелка Шериф ZX 1090. И на шестом месте у нас как раз автосигнализация Шериф модели 1095 Pro. Пометка Pro в охранных системах Шериф появилась относительно недавно, и в первую очередь она свидетельствует о наличии стойкой к интеллектуальному взлому диалоговой системе кодировки. Важной особенностью 1095 Pro можно назвать использование цифровых реле блокировки, которые обладают повышенной надежностью. Такие реле записываются в память блока сигнализации и делают невозможной подмену блока для угона авто. Система имеет два встроенных иммобилайзера. Активный иммобилайзер управляется при помощи дополнительно приобретаемой карточки транспондера. Более того, использование карточки транспондера позволяет дополнительно усилить защиту автомобиля при помощи функции отложенного снятия с охраны. Все остальные полезности в виде GPS-GSM модуля, иммобилайзера и CAN модуля приобретаются отдельно. Кстати, внешний CAN модуль для систем Шериф называется FL-CAN. Его главная особенность в том, что он имеет встроенный интеллектуальный обходчик иммобилайзера. Правда, этот обходчик подходит не для всех автомобилей, поэтому, решившись на покупку такой системы, обязательно уточните, есть ли ваша машина в списке поддерживаемых. На пятом месте расположилась автосигнализация DaVinci PHI 1370RS. Охранные системы DaVinci и Шериф выпускает одна и та же корпорация под названием PID. И DaVinci в какой-то мере можно назвать бюджетным шерифом. Возможно, по этой причине автовладельцы, доверяющие бренду Шериф, нередко отдают предпочтение более дешевым аналогам из модельного ряда DaVinci. Но со снижением цены мы также получаем снижение функционала либо надежности. В случае с 1370 производитель отказался от диалогового кода в пользу менее защищенного 64-разрядного динамического ключа. Но зато у DaVinci появилась защита от радиопомех, которая призвана сделать передачу сигнала более стабильной. Такая защита актуальна, например, на паркинге, где много других автомобилей, чьи охранные системы создают радиопомехи. На четвертом месте находится Pandora DXL 0050L Slave. Это хорошо сбалансированная сигнализация, так же как и DaVinci имеет защиту от радиопомех. Но здесь все реализовано на более высоком и технологичном уровне. Обмен данными между автомобилем и брелком производится на частоте 868 МГц, для чего применяется 8 каналов, а ширина полосы каждого из них 20 кГц. Другими словами, с передачей данных у Pandora все более чем круто. И, естественно, все команды шифруются с помощью персонального ключа и передаются с применением диалоговой системы. Нельзя не отметить миниатюрный корпус сигнализации, который можно спрятать даже в самых неожиданных местах. Но миниатюрный не значит малофункциональный. Pandora DXL 0050L оснащена CAN-LIN интерфейсом, датчиком наклона и перемещения, который калибруется каждый раз при постановке под охрану. Имеет 10 охранных зон, защиту от ложных срабатываний и, конечно же, функцию Slave. Третье место и бронзовую медаль получает автосигнализация Segura ST111 RSD TFT. Помимо дистанционного запуска и диалогового кода, она может удивить вас TFT-дисплеем, что в своем роде является диковинкой для автомобильных охранных систем. Так же, как и Pandora и Шериф, эта система работает на частоте 868 МГц. Данный радиочастотный диапазон считается менее загрязненным и стабильным, а соответственно передача данных будет проходить лучше, чем на частоте 434 МГц. В большей степени Segura, конечно же, подкупает красивым брелком, который в придачу ко всему еще и сенсорный, поэтому пользоваться им вдвойне удобно. Немаловажно и то, что в брелок встроен аккумулятор, а значит нет необходимости постоянно покупать батарейки, так как аккумулятор можно зарядить от прикуривателя или обычной розетки на 220 вольт. Также для подзарядки сойдет и обычный USB-порт. Серебро получает Pandora DX90BT. Основное отличие ее от многих других сигнализаций – это входящие в комплект метки иммобилайзера, работающие с использованием технологии Bluetooth 4.2, что обеспечивает более стабильную и защищенную связь. При этом метки могут переходить в состояние покоя,
при котором они отключаются. Это продлевает ресурс батареи и уменьшает вероятность угона. Применение технологии Bluetooth открывает перед пользователем еще ряд дополнительных удобных функций. Например, теперь мобильный телефон можно будет использовать в качестве брелка ближней связи для открытия-закрытия автомобиля, настройки параметров системы либо обновления прошивки. И, наверное, стоит сказать, что Pandora DX90BT – это первая в мире охранная система с использованием данной технологии. Также в комплект поставки Pandora DX90BT помимо меток и мобилайзера входит брелок с двухсторонней связью, главной особенностью которого можно назвать контрастный OLED-дисплей и радиореле блокировки электроцепей. В целом функционал данной системы по-настоящему широк. Тут есть и бесключевой обход иммобилайзера, и подключение к цифровым шинам обмена данными и многое другое. Чуть более подробно о данной системе можно узнать из видео, которое будет находиться в описании под этим видеороликом. И золотую медаль получает охранная система Starline A93 Dvakan Lin. Starline — это главный конкурент Pandora, но при том же наборе функций Starline всегда немножко дешевле. Зато, справедливости ради, наверное, стоит сказать, что Pandora использует более дорогие комплектующие. Но за достаточно умеренную стоимость Starline A93 Dvakan Lin предлагает неслабый набор функций. Тут есть и диалоговый код, и брелок с обратной связью, и Dvakan Lin модули для установки систем на современные автомобили, трехосный датчик перемещения и даже функция Slave. Чего здесь нет, так это GSM-модуля. Но архитектура центрального блока сигнализации позволяет установить такой модуль непосредственно на системную плату. То есть модуль легко интегрируется в центральный блок сигнализации. Таким образом, Starline A93 предлагает покупателю уникальную возможность приобрести надежную охранную систему и при необходимости модернизировать ее в охранный комплекс с функцией GSM GPS. Конечно же, я не исключаю, что у вас может быть свое мнение по поводу автозапуска и других функций. Но, тем не менее, прогресс не стоит на месте, и вопрос автомобильной безопасности диктует свои определенные условия, которым полностью соответствуют все вышеупомянутые системы. На этом я с вами прощаюсь. Всем спасибо за внимание. Свои возражения и пожелания обязательно пишите в комментариях. Также не забывайте ставить лайки и подписываться на канал.